Я являюсь пенсионером МВД Украины. Весной 2014 года я по предупреждению членов так называемой Луганской Народной Республики вступил в ряды добровольной народной дружины милиции ВНР. Находясь в рядах, я обеспечил охрану общественного порядка на Митина и парадах посвященных поддержке деятельности Луганской народной республики и непризнание и государственной власти Украины. Подчинялся начальнику вродела народная эмилиция, так называется ЛНР. После прихода ЛНР на землю, Луганской области, Украины, у нас начался хаос беззаконие. беззаконии. ЛНР нас убивали их и грабили местных жителей, которые не поддерживали Уласскую народную республику. Я осознавал, что родительство в ряду ЛНР является преступлением в виде содействия терпитских организаций ПНР. Я понял, что цель ПНР и недостойные бывшего целя Украины. Учитывая все это. И в связи с большим премьем на, на, на душе, я сейчас могу сказать, вот, на душе, в марте месяце я решил рассказать свои дети за СБУ. И вот пользуется программой Тебя ждут дома. То есть я решил добровольно сообщить органам государственной безопасности Украины, что я раскаюсь с отделом ну, мной прошу меня самого не наказывать, учитывая, что я боевые действия и против военнослужащих Украины не принимал. Поэтому я к ней и имею.